Он мерил комнату шагами, враг до сих пор не побежден, Хотя Россия под ногами. Великий тактик и стратег в войне всегда был дирижером. Наполеон знал, кто, как скоро закончит поражение век вся легла пред ним, Свои войска для похода. И он хотел броском одним завоевать Россию сходу. С этих строк девятилетний Ян начал свое стихотворение. Школьник пытался передать настроение того времени. Конкурс учтецов мальчик подошел очень серьезно. Я болел в это время, когда учил. Я его учил, а потом на проверку приходил в школу. В мероприятии участие принимали 23 школьника со всех школ города. Каждый ребенок рассказывал стихотворение, посвященное войне 1812 года. Сотрудники библиотеки оценивали детей за знание текста, артистизм и творческое исполнение. Будет грамоты за первое, второе, третье место и памятные подарки. И всем остальным участникам будут благодарственные письма.